Виноград Дунав. Столовый сорт винограда раннего срока созревания. Созревает в середине августа. Куст сильно рослый. Грузди очень крупные. массы до килограмма и более. Ягоды ярко-красные. Даже я бы сказал, сиреневым каким-то оттенком. Удлиненно овальные. 30 на 20 мм. Средняя масса 9-10 грамм. Мякоть плотная, хрустящая. Вкус гармоничный, сортовой. Сорт отличается очень высокой товарностью. Как вы видите. Сахаристость до 18%. Плодоносность до 65%. Нагрузка на куст до 40 побегов. При длине обрезки на 8-10 глазков. Урожайность до 140 центнеров гектара. Сорт неустойчив к морозу. Держит морозы лишь до минус 18 градусов. В то же время также необходимо отметить, что и неустойчив к грибным заболеваниям, основным таким как мельдиум, увидим серогнили. Поэтому необходимо за сезон 3-4 опрыскивания. Транспортабельность высокая. Дегустационная оценка 8,2 при 9-бальной шкале. Сорт винограда Дунав. Прошу обратить внимание. Красивый столовый сорт.